Отрываться собирается? Рабочие хитрости с термоклеем. И не только. Друзья, всем привет! С вами Павел Сидорик, канал о ремонте и отделке. Поехали! Если вы в своей квартире или доме делали ремонт, то вам приходилось устанавливать маяки для штукатурки, стяжки. Еще иногда устанавливаются маяки на потолок, на откосы. В общем, для того, чтобы выровнять какое-либо основание, ставятся маяки, по ним потом стягивается штукатурка или стяжка. Наверняка вы сталкивались с такой проблемой, что иногда маяки с ляпиков сбиваются. Случайно можно задеть ногой или правилом. Это весьма неприятное происшествие. Почему? Потому что маяки выставляются с точностью до миллиметров. И когда вы пытаетесь его на раствор или на гипс или еще на что-то поставить назад, то уже маяк на свое место не становится. И получается, что у вас не точно будет сделана штукатурка или стяжка. Так вот, сейчас я покажу свой метод, как поставить оторванный маяк, поставить на место за 5 минут, и он еще будет даже лучше стоять, чем стоял на штукатурке. Этот маяк я поставил здесь специально для того, чтобы показать, как это работает. Так, ну что, идете вы случайно, установили маяки и... Опа! Досадное недоразумение. Оторвался маяк. Обычно это происходит в самый такой момент, когда идет стяжка или штукатурка, и нету времени всем этим заниматься. Что сейчас делаю я? Во-первых, я отряхаю маяк от штукатурки, очищаю его с обратной стороны. Для чего? Для того, чтобы когда я буду его ставить назад, вот так вот, чтобы штукатурка не попала. Еще можно немножечко вот так вот поводить, чтобы счистить все неровности, которые могут быть. Так, ну что, маяк с обратной стороны я почистил. Вот эти вот штучки, ляпики мы тоже почистили. Получается, что маяк становится, ну вот, прямо на свое место, как он был. Дальше беру термопистолет, наношу на ляпик. И приставляю маяк. Три минуты, и маяк зафиксирован еще лучше, чем он был на штукатурке. Единственное, что, конечно же, лучше использовать перчатки, потому что термоклей горячий, и для того, чтобы вот все, он уже зафиксировался. Таким же образом мы проходим все ляпики. Но обычно не все ляпики отрываются, обычно маяк отрывается с одного края, там 2 ляпика, 3. Все, он моментально склеивает цемент, бетон с металлом. Следующий ляпик я просто слегка вот так вот отгибаю. Выдавливаю под него клей, прижимаю и фиксирую. Вообще правильно, конечно, это делать с краю. Сверху вниз идти. Но я просто для съемки показываю, как есть. Поддавливаю ногой вот этот вот ляп, который уже приклеен, чтобы он случайно не оторвался. И наношу клей сразу на 3. Маяк держится очень крепко. Теперь маяк полностью стоит на своем месте. Идем дальше. После этих экспериментов еще штукатурку со стен надо отдирать. Во время выполнения работ по электрике я клеил клипсы при помощи термопистолета к шумоизоляции, для того, чтобы не сверлить ее и не повреждать шумоизоляционный слой. Способ оказался рабочий, все клипсы держатся очень хорошо. А самое главное, что все делается очень быстро. Также можно приклеивать клипсы на потолок. Сейчас я приклею клипсы и проведу небольшой эксперимент, посмотрим, сколько может выдержать веса одна приклеенная клипса. На всякий случай приклеил 5 штук, чтобы можно было поэкспериментировать.
А теперь давайте посмотрим. Я сейчас подвешу к клипсе груз, сколько она сможет выдержать. Мне даже самому, если честно, интересно. Смотрите, сейчас наполняю 10-литровую канистру из-под грунтовки водой и на проволоку подвешиваю к клипсе. Смотрите, беру полную канистру. Вот, на просвет видно, что болтается жидкость? Видно. И подвешиваю на проволоку. Оба-на! То есть получается, что одна клипса 10 килограмм выдерживает свободно. Отрываться собирается? Все. Короче, одна клипса выдерживает 10 килограмм. Понятно, что если у вас есть газомонтажный пистолет, то им будет пристреливать клипсы и надежнее, и быстрее. Но если сравнивать приклейку со сверлением перфоратора, то тогда, конечно же, лучше будет приклейка. Переходим к следующей рабочей хитрости. Бывают случаи, когда нужно удлинить маяк. В каких случаях? Допустим, вы делаете стяжку, у вас комната 5 метров, а маяки максимально 3 метра. Соответственно, вам нужно соединить два маяка для того, чтобы аккуратно все стянуть. В одном из своих видео я показывал один из способов, как это можно сделать. Ссылка на это видео будет в описании или вот здесь, вот где-нибудь. Или здесь. Появится что-то. Сейчас я вам покажу, на мой взгляд, идеальный и самый простой способ, как это сделать. Вот два маяка, которые нам нужно соединить между собой. Для этого нам понадобится небольшой отрезок. Он может быть меньше, но у меня вот такой. Берем отрезок, примеряем маяки. Ну вот, в принципе, все красиво. Дальше. Берем все тот же термопистолет, наносим на маяк клей и приклеиваем сверху. Дальше наносим клей вот сюда и приклеиваем сверху. Ждем, пока маяки схватятся. Ну вот, в принципе, все. Два маяка соединены между собой. Причем очень качественно. Вот сейчас вот даже я пальцем вожу. Здесь вот ничего у меня не задевает практически. Вот, в принципе, и все. На мой взгляд, это просто идеальный метод. Быстро и дешево. А самое главное, что сразу можно работать. Давайте я попытаюсь его поломать. Реально маяки, вот, он не разрывается. Гениальный метод. Здесь 20 книг. И это всего лишь 10-15 мегабайт. Пакетбук Aqua очень удобная вещь. Его память вмещает до 30 тысяч книг, а весит он всего 155 грамм. Целая библиотека в кармане. Must have для путешествий и прогулок. Экономия пространства и никакой книжной пыли дома. Поддерживает все текстовые форматы. В отличие от смартфона, пакетбук не разряжается каждый день. Работает без подзарядки до 2 месяцев. Можно даже не брать зарядное устройство в отпуск. Главное преимущество пакетбука Aqua – влагозащита. При необходимости этот ридер можно помыть под краном, например, если испачкался. Как и все пакетбуки, пакетбук Aqua совершенно безопасен для зрения. Его экран на электронных чернилах воспринимается глазами как страница бумажной книги. В отличие от экрана смартфона и планшета, экран пакетбука не мерцает, а значит не утомляет глаза. Читать можно хоть сутки напролет. С пакетбука безопасно читать при любом освещении, даже в полной темноте. У ридера комфортная боковая подсветка, не бьет глаза и не раздражает их. Пакетбук комфортно читать на улице, он не бликует даже при ярком солнце. У пакетбука есть и другие модели ридеров. Карманные, широкоформатные, цветные, для комфортного изучения любого цветного контента.
Заказ пакетбука можно оформить на официальном сайте. Ссылка в описании под видео. Там же мой личный код на скидку 5%. При заказе на официальном сайте рекордная гарантия 3 года. Обычная гарантия на электронику 1 год. И бесплатная доставка по России. Оплата только при получении. У Pocketbook есть свой книжный магазин. Там собрано более полумиллиона электронных и аудиокниг на разных языках. Ребята, ну вы же знаете, что пеноблоки очень плохо держат крепеж. К этим блокам можно отнести и керамзитобетон плохо держит крепеж, и пенобетон, и газосиликат. В общем, короче, все вот эти вот воздушные блоки, они все плохо держат крепеж, дюбеля. Ну, даже и керамические блоки, в принципе, тоже плохо держат. Сейчас я вам продемонстрирую. Этот блок даже можно сверлить без удара. Так, посмотрим, что у нас тут подходит. Чуть-чуть больше. Сделаю сразу несколько отверстий. Значит, вставляю дюбель. Закручиваю болт. На первый взгляд все вроде выглядит прочно, но если приложить усилия, то в принципе вот он и вылазит. Ну вот, я его вытащил. В принципе, не такое уж это было и большое усилие, я бы вам так сказал. Получается, что на такой крепеж невозможно повесить какой-то тяжелый предмет. Допустим, радиатор отопления или установить инсталляцию. Что делал я, когда монтировал радиатор? Я при помощи термопистолета, перед тем, как вставить дюбель, сначала заполнял отверстия. Значит, заполняете отверстие, наносите термоклей на дюбель. И закручиваем болт. Опа. Блок треснул. Эксперимент не удался, нужен новый блок. Ребята, новый блок, делаю новое отверстие. Новый дюбель. Заполняю отверстие термоклеем. А это не тот. А где тот? Того уже нету. Беру даже старый поношенный дюбель. Что за херня? Заполняю отверстие термоклеем. Термоклей на дюбель. Можно даже сразу закрутить болт. Ну вот я вам скажу, что уже немножко другое. Я просто могу еще сильнее, но я подозреваю, что просто сломается блок. Давайте я просто на него стану.
Вот смотрите, я сейчас всем своим весом наваливаюсь на это крепление. То есть уже совершенно другой. То есть уже, в принципе, все зависит только от прочности блока. Ну, только так. В случае, когда я вешал радиаторы, я полностью всем своим весом надавливал на радиатор, и крепление даже не шевелилось. В принципе, это некое подобие химического анкера. Можно использовать, конечно, химический анкер, но если химического анкера под рукой нет, то, в принципе, термопистолет отлично с этим справляется. При помощи термопистолета можно паять сложные элементы из пластмассы. Допустим, спаивать между собой короба для вентиляции или делать какие-то элементы, которые не продаются. Один из таких элементов я сделал, когда делал вентиляцию у себя в туалете. Я сделал пластиковый короб, который повернут на 90 градусов, для того, чтобы воздух уходил вверх, и вставил его в вент-канал. Сразу хочу сказать, что этот вент-канал, это мой вент-канал, он не основной. Это разгоночный вент-канал, который задействован только с моим туалетом, а он уже соединяется потом с основным вент-каналом. Там, кстати, очень многие писали, что я перекрыл соседям вент-канал. Сейчас я продемонстрирую, как это происходит. Вот, допустим, вам нужно припаять трубу к плоскому коробу. Здесь у вас посередине, допустим, отверстие, вы подставляете трубу и просто припаиваете. Можно даже пальцем вот так вот провести, как герметик, пока он еще не остыл. Вот обязательно надо в перчатке. Ну что, элемент готов. Такой в магазине вы точно не купите. И держится крепко, вот реально крепко. Хотя, если посмотреть с другой стороны, зачем он в принципе нужен? Ну, в обычной эксплуатации, для обычных, вот если делать воздуховоды, то довольно-таки крепко. Ладно, со всей дури. Тихо. Я вам скажу честно, что для обычной эксплуатации вот это вот усилие, которое я приложил, то есть, с таким же усилием можно и пластиковый короб поломать. Простая рабочая хитрость при монтаже профилей. Профили могут монтироваться как вертикально, допустим, для стен, для перегородок, так и горизонтально, когда мы делаем потолок из гипсокартона. Мы прочерчиваем по уровню линию, подставляем профиль, и нам нужно вот строго по этой линии закрутиться. Получается, что когда мы сверлим отверстие перфоратором, у нас бывает, что этот профиль, он съезжает или вправо, или влево на какие-то миллиметры. Почему? Потому что сама система крепления перфоратором, она не точная. Начинаете сверлить, попадаете, допустим, там в щебень, сверло чуть-чуть уходит в сторону и, соответственно, съезжает немножко профиль. Что делаю в таких случаях я сейчас? Если мне нужно очень-очень точно присверлиться, понятно, что профи, он вот очень крепко держит профиль, у кого рука набита, он не съезжает. Но если вот обычные домашние мастера, то эта проблема актуальна. Подставляете к линии ваш профиль, берете термопистолет, и вот посередине, вот в это отверстие, где оно для крепежа, просто прихватываете его к стене. Можно также прихватывать с той стороны, где не будет гипсокартона. Вот здесь у меня, допустим, будет гипсокартон, я могу его просто прихватить с этой стороны. В нескольких местах. Или со стороны, где нету гипсокартона, или где у нас вот отверстие под дюбель. Теперь я могу сверлить профиль, и он уже никуда не сдвинется. Получается, что профиль смонтирован ровно по полоске.
Таким образом, термопистолет является отличным вариантом временной и постоянной фиксации любых предметов. Еще один пример. Смотрите, я устанавливал инсталляцию по уровню. Вот я ее установил, зафиксировал гайку термоклеем. То есть это вот положение уровня моей инсталляции. Если я ее сейчас буду снимать, то гайка остается на месте. И мне уже не надо будет ее по второму разу выставлять. Гайка временно зафиксирована. Ну, гайка вот зафиксирована. Если вдруг мне надо подкрутить гайку, мне достаточно просто отодрать этот термоклей и перекрутить гайку. Последняя рабочая хитрость, которая не связана с термоклеем. Ни для кого не секрет, что на стройке, в отделке, в квартире всегда очень пыльно. И где-то нужно хранить свои вещи, в которых вы приходите на работу. Я использую вот такие вот пластиковые ящики. Вот это вот у меня ящик для техники. Сюда складываю всякие микрофоны. И еще вот несколько больших ящиков. Летом достаточно, в принципе, одного ящика, а зимой, когда приходишь в куртке, я вот засовываю все в эти пластиковые ящики. Почему? Потому что их легко помыть. И получается, что вот у меня их вообще два. Вот тут вот сейчас вот лежат все мои вещи. Получается, что они герметичные и в то же время, ну, недорогие, и как бы их можно помыть. Так, ну, это моя система. В принципе, кому нравится, можете брать на вооружение. Один из подписчиков прислал мне подарок. Это вот такой вот мобильный, пыленепроницаемый и даже, наверное, водонепроницаемый шкаф для стройки. Он сам придумал, сам разработал, сам пошил. И, в общем-то, ну, все сделал сам. Прислал мне такой подарок. Сейчас я его разложу, покажу, что это такое. И если кому-то понравится, ссылочка будет в описании на Instagram подписчика. Что он из себя представляет? Так, раскрывается. Разобрались. Так, ну что, теперь будем присверливаться. Тут где-то были элементы. Так. Ну, вот, в принципе, как эта конструкция выглядит в рабочем состоянии. Открываете, складываете сюда свои вещи. Можно повесить вешалку. Ну, это если вы там, допустим, в пиджаке на работу ходите. Снизу получается полка для обуви. Все повесили и закрыли. Ну, понятно, что это вешается не посередине квартиры, а где-то в таком месте укромном, ну, чтобы не мешало работе. Есть кармашек. Ну что, ролик подошел к концу. Если вам понравилось, то, конечно же, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Забыл. Столько раз говорю эту фразу. Нажимайте на колокольчик, вот. И желаю всем хорошего летнего настроения. До новых встреч. Так, ребят. Фу. Know you've been a good friend, and that's in the thick and thin.